Муса Джалил, воля. И в час, когда мне сон глаза смыкает, и в час, когда зовет меня восход, мне кажется, чего-то не хватает, чего-то остро мне не достает. Есть руки, ноги, все как будто цело. Есть у меня и тело, и душа. И только нет свободы, вот в чем дело. Мне тяжко жить, неволею дыша. Когда в темнице речь твоя немеет, нет жизни в теле, отняли ее. Какое там значение имеет небытие твое или бытие? Что мне с того, что не без ног я вроде, а не что есть, что нет у меня? Ведь не ступите мне шагу на свободе, раскованными песнями звеня. Я вырос без родителей, и все же не чувствовал себя и сиротой. А то, что для меня сто крат дороже, я потерял отчизну, край родной. В стране врагов я раб тут, я невольник, без родины, без воли, сирота. Но для врагов я все равно крамольник, и жизнь моя в бетоне заперта. Моя свобода, воля золотая, ты птицей улетала навсегда, взяла от меня с собой, улетая. Зачем я сразу не погиб тогда? Не передать, не высказать всей боли. Свобода невозвратная моя! Я разве знал на воле цену воли? Узнал в неволе цену воли я. Но коль судьба разрушит эти своды и здесь найдет меня еще в живых, за святой борьбе, за волю, за свободу я посвящу остаток дней своих.